показываю, какая у нас чистая речка Лапсинка. Вот это все нефть, которая у нас чистая, говорят. Вот она, вот. И вот это все говно вытекает в речку Туапсе, в этом районе. Чуть-чуть ниже Красной площади. Все у нас, говорят, чисто. Опилками присыпали, типа, чтобы не вытекало. Ну и как вот, ничего не хотят, чтобы у нас была чистота, порядок, да, рыба не вонючая. И никто на это обращает внимание. Надо принимать или куда-то обращаться, зеленым. Но это не делаешь. Но реально вот выходит в речку, и просто просто пленка мазута.